Наконец-то погода более-менее адекватная, можно выбираться. Вот тут озеро. Такое красивое. Короче, буду выезжать сейчас. Все, сейчас у меня задача добраться хотя бы до окраины города. Я уже иду примерно километров 8-10. Вот. Ну, еще, может, пятерочку пройду, и там уже будет трасса, прямой хайвей, можно будет, короче, ловить тачку.